My name is David Gallo. I'm the director of the AIFC Academy of Law. We'd like to welcome all of you from across the globe who have joined us today for the latest segment in the webinar series that the Academy of Law has been hosting over the past several months. First and foremost, welcome. We really appreciate your time and attention today. We hope that you are all safe and well. And I must say, we very much respect that you are moving forward in a positive manner, your law firms, your companies, and so forth, in spite of these unprecedented times that we find ourselves in. Please stay safe, as it seems that we may be emerging from this situation, we hope, sooner than later. We have a very exciting topic today, a very interesting and unique topic. It's on the in the area of data exclusivity, legal implications for the pharmaceutical industry in Kazakhstan. Now, just by way of brief overview, before I introduce today's featured speaker, the purpose of this webinar is to acquaint the audience with the legislative novelty. This is unique. This is something new. And that is the institution of data exclusivity as a rather specific way of protecting classified information of pharmaceutical companies. So it's somewhat of a sector-specific concept. This concept was introduced into the legislation of Kazakhstan in connection with the country's accession to the WTO. The speaker today is Mr. Ravil Kazugov. He's a partner at Tukalov and Kazugov Litigation LLP. Since 2015, Ravil has been supporting international and local clients through his law firm, which he was the founder of. Earlier, he had worked at Kazakhstan's first law firm, Zanger, for 9 years. Throughout his career, Ravil worked closely with various international firms. He represented companies in courts of all levels and international arbitrations in highly complex disputes. For example, he has represented a number of international biopharmaceutical companies in disputes over protection of undisclosed information. His other areas of practice include corporate, contract and tax disputes, protection of pharmaceutical companies against unfair competition, construction disputes, international arbitrations, disputes on appealing governmental actions and acts. I must mention to you all that we are recording today's event. Please keep your microphones on mute so that we can minimize any background noise. Ravil will be conducting a Q&A, so he will go ahead and announce that when he gets to that portion of his segment. And then at the very end, I will simply come back on and close out the today's event. It will be in Russian, and so all the best to all of you, and we'll see you shortly. With that, it's my distinct honor, privilege, and pleasure to turn the floor over to Ravil Kazugov. Thank you for the introduction. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Равиль Касильгов, я являюсь партнером судебного бутика Tukulov & Kasilgov Litigation. В нашем вебинаре речь пойдет о довольно специфичном способе защиты информации фармкомпании под названием эксклюзивность данных. Своей целью сегодня я вижу познакомить вас с институтом эксклюзивности данных и снабдить необходимым инструментарием для использования в практической деятельности. Думаю, что наибольшую пользу от сегодняшнего мероприятия могут получить юристы в том или ином качестве, представляющие интересы компаний-производителей оригинальных лекарственных препаратов, как уже присутствующих на казахстанском рынке, так и планирующих вхождение. В ходе вебинара мы разберем содержание понятия эксклюзивности данных, историю появления данного института в казахстанском законодательстве, проблему правоприменительной практики. Также я познакомлю вас с важным судебным прецедентом по эксклюзивности данных. Мы обсудим ключевые процессуальные особенности применения норм об эксклюзивности данных в суде и кратко рассмотрим опыт стран Евразийского экономического союза по данному вопросу. В конце вебинара я поделюсь с вами важными изменениями в регулировании эксклюзивности данных в Казахстане, которые произошли в этом году. Но до этого мы прервемся минут на 10-15 для обсуждения возникших у вас вопросов. Так, что же такое эксклюзивность данных?
Концепция эксклюзивности данных возникла в 1984 году в США в связи с принятием так называемого закона Хетча-Ваксмана. В этом законе впервые упоминается режим эксклюзивности данных, предназначенный для защиты данных разработчика оригинального лекарства от их использования третьими лицами в течение определенного периода времени. Этим же законом закреплено право производителей генериков регистрировать свои лекарства, не проводя доклинические и клинические исследования, а лишь предоставив доказательства биоэквивалентности соответствующего генерика оригинальному препарату. В 1987 году Евросоюз последовал примеру США и принял нормы о сроке эксклюзивности от 6 до 10 лет. В 2001 году правила изменились, введен 8-летний запрет производителям генериков на подачу заявлений на регистрацию. Далее дается 2 года на регистрацию генерика, при этом до истечения этих 2 лет процесс регистрации не может завершиться. То есть суммарный срок эксклюзивности данных в Евросоюзе составляет 10 лет. При условии достижения оригинальным препаратом определенных положительных клинических результатов к этому десятилетнему периоду может добавиться еще один год. Эта система получила название 8 плюс 2 плюс 1 и является одной из самых строгих форм эксклюзивности данных в мире. К ней мы еще сегодня в ходе вебинара вернемся несколько раз. Правовое положение режима эксклюзивности данных отличается от страны к стране. Но в целом можно заключить, что этот институт реализуется путем запрета государственным органам в течение определенного периода принимать от других производителей заявки на регистрацию генериков со ссылкой на результаты исследований оригинального препарата. При этом важно понимать, что в абсолютном большинстве стран данный способ защиты применяется вне зависимости от наличия или отсутствия патента на оригинальное лекарство. В чем же значение эксклюзивности данных для субъектов рынка? Ну, начнем с интересов потребителей лекарств, то есть с нас с вами. Для наглядности приведу в качестве примеров оригинального препарата и генерика известные, наверное, большинству более утоляющие лекарства. Это британский оригинальный Нурофен и один из вариантов белорусского генерика ибупрофен. Оба препарата имеют одинаковое активное вещество, ибупрофен, но значительно отличаются по цене, как вы знаете. Будучи сноубордистом, кстати, это мое фото на слайде, я хорошо знаком с обезболивающими лекарствами и для себя предпочитаю ибупрофен как более дешевый, но эффективный препарат. Кто-то выбирает другие препараты, как оригинальные, так и генерики. Поэтому, думаю, вы согласитесь, что наличие на рынке разных лекарств и, соответственно, большего выбора у нас, у потребителей, это абсолютно необходимость. При этом эксклюзивность данных способствует насыщению рынка разными лекарствами. Как именно это происходит? Дело в том, что процесс создания оригинального препарата является более дорогостоящим по сравнению с созданием генерика. И это, естественно, отражается на ценах на препараты. Как правило, генерик дешевле оригинального препарата. При этом отсутствие режима эксклюзивности данных позволит производителям генериков, предлагая более низкую цену на свои продукты, моментально вытеснять разработчика оригинального препарата с рынка. Таким образом, режим эксклюзивности данных обеспечивает необходимый баланс интересов компаний-оригинаторов, производителей генериков и потребителей, или, правильно будет сказать, публичных интересов в сфере общественного здравоохранения. Так как этот институт, с одной стороны, сохраняет стимул для оригинаторов инвестировать в создание и вывод на рынок оригинальных препаратов, ведь они будут знать, оригинаторы будут знать, что в течение определенного периода генерик не будет допущен на рынок, и это позволит с определенные затраты на разработку лекарства компенсировать за счет продажи лекарства на рынке. И с другой стороны, этот институт предоставляет возможность для производителей генериков регистрировать препараты по ускоренной процедуре сразу после истечения периода эксклюзивности. Повторюсь, эксклюзивность данных сохраняет стимул для производителей оригинальных лекарств инвестировать в их разработку, позволяет выводить на рынок генерики сразу после истечения определенного срока с момента регистрации оригинального лекарства, и эти факторы в совокупности способствуют насыщению рынка разными лекарствами в интересах потребителей. В этом и заключается функция эксклюзивности данных по обеспечению баланса интересов. Теперь, когда мы в общих чертах познакомились с понятием эксклюзивности данных и поняли значение, какое данный институт имеет для фарм-рынка, перейдем к Казахстану.
История появления в Казахстане норм об эксклюзивности данных неразрывно связана со вступлением Казахстана в ВТО. 12 октября 2015 года Казахстан ратифицировал протокол о присоединении к соглашению ВТО и 30 ноября 2015 года стал полноправным его членом. Важно понимать, что вступлению Казахстана в ВТО предшествовала многолетняя работа соответствующей рабочей группы, быть точным, 19-летней работы. Данная рабочая группа состояла к концу переговорного процесса из 50 стран-членов ВТО. Результаты этой работы отражены в докладе рабочей группы от 23 июня 2015 года, который содержит обязательства Казахстана перед ВТО, в том числе обязательства по защите данных фармацевтических компаний. Указанные документы соотносятся между собой следующим образом. Протокол является частью соглашения ВТО, а обязательства Казахстана, указанные в пункте 11.75 доклада рабочей группы, являются частью протокола. В данном случае нас интересует пункт 10.79 доклада рабочей группы, который является частью протокола и соглашения ВТО. Привожу пункт 10.79 с небольшими изъятиями, без изменения смысла. Текст начинается со слов «в ответ». То есть мы видим, что обязательство дано в ответ на какие-то требования членов рабочей группы. К ним мы еще вернемся. Давайте разберем содержание пункта. В нем говорится, что с момента вступления в ВТО Казахстан примет меры, обеспечивающие охрану закрытой информации и данных об испытаниях, соответствующих статье 39.3 соглашения ТРИПС, и предусматривающие, что закрытой информации и данным об испытаниях, предоставленным для регистрации фармпродуктов, которые содержат новые химические вещества, будет предоставлен период как минимум 6 лет для охраны от недобросовестного коммерческого использования. Далее в этом пункте раскрывается содержание принятого обязательства. В течение данного периода ни одно лицо или предприятие не сможет ссылаться прямо или косвенно на такие данные в поддержку заявления о получении доступа на рынок в Казахстане. В течение этого 6-летнего периода любое последующее заявление о доступе на рынок не будет принято, за исключением случая, если заявитель предоставит свои собственные данные, что и первый заявитель. И продукты, зарегистрированные без предоставления таких данных, будут устранены с рынка. Очевидно, что для правильного понимания пункта 10.79 следует рассмотреть требования членов рабочей группы к Казахстану, в ответ на которые страна приняла данные обязательства. Это даст нам определенное контекстное понимание вопроса. Перевожу пункт 10.77. Должен быть предоставлен период не менее 6 лет, начиная с даты утверждения разрешения на маркетинг в Казахстане, и в течение данного периода ни одно лицо не будет иметь права прямо или косвенно полагаться на такие данные в обосновании заявки на разрешение на регистрацию. Данные члены группы также требовали подтверждения того, что заявители, которые запрашивают разрешение на регистрацию для генерических версий лекарственных средств, должны представлять доклинические и клинические результаты испытаний и другие данные, необходимые для регистрации оригинальных лекарственных средств, и им не будет разрешено полагаться на данные других лиц без разрешения в течение 6-летнего периода защиты. Из пункта 10.77 мы делаем вывод, что для членов рабочей группы было важно добиться в Казахстане 6-летнего запрета на регистрацию генериков со ссылкой на оригинальный препарат, без согласия оригинатора, либо без предоставления своих собственных данных об испытании. Таким образом, при вступлении в ВТО Казахстан принял на себя обязательство предоставить 6-летний период защиты данных об испытаниях, представленных для регистрации оригинальных препаратов, от прямых и косвенных ссылок на такие данные при регистрации иных препаратов. Такая защита должна соответствовать требованиям статьи 39.3 соглашения ТРИПС. Статья 39.3 соглашения ТРИПС возлагает на всех членов этого соглашения обязанность охранять от недобросовестного коммерческого использования закрытые данные об испытаниях или другие сведения, получение которых сопряжено со значительными усилиями, предоставленные для получения разрешения на сбыт фармпродуктов. Поскольку принятые Казахстаном обязательства по эксклюзивности данных носят более жесткий характер по сравнению с требованиями статьи 39.3 соглашения ТРИПС, можно сделать вывод, что Казахстан, как и многие другие страны, при вступлении в ВТО согласился на введение более строгого режима охраны данных. В международной практике такой подход известен как ТРИПС+, так как эксклюзивность данных является частью механизма ТРИПС+.
другие составляющие этого механизма, они относятся в основном к патентной защите. В рамках закона о внесении изменений и дополнений в законодательные акты в связи с вступлением в ВТО в октябре 2015 года, статья 71 ранее действовавшего Кодекса о здоровье была дополнена пунктами 19 и 20. В досье на проект указанного закона поясняется, что статья 71 Кодекса о здоровье дополняется пунктами 19 и 20 в целях приведения в соответствии с пунктом 3 статьи 39 соглашения ТРИПС и требованиям стран-членов ВТО о предоставлении заявителя оригинального лекарства 6-летнего периода времени, в течение которого ни одно другое лекарственное средство, содержащее новые химические вещества, не сможет быть зарегистрировано со ссылкой на данные об испытаниях и другую закрытую информацию, разработанную заявителем оригинального лекарства. Предлагаю вам ознакомиться с текстом пункта 19 статьи 71 Кодекса о здоровье. Аналогичная норма сейчас содержится в пункте 15 статьи 23 Кодекса о здоровье от 7 июля 2020 года. Так вот, согласно этому пункту, государственные экспертные организации в сфере обращения лекарственных средств и государственным органам в сфере обращения лекарственных средств не допускаются без согласия заявителя разглашение и использование в коммерческих целях предоставленных для государственной регистрации лекарственных средств конфиденциальной информации, содержащейся в регистрационном досье в течение 6 лет со дня государственной регистрации лекарственного средства. Так, в целях исполнения принятых при вступлении в ВТО обязательств Казахстан включил в Кодекс о здоровье норму об эксклюзивности данных, предоставив 6-летний период, исчисляемый с даты государственной регистрации оригинального препарата, в течение которого действует запрет на использование в коммерческих целях информации, предоставленной заявителем для государственной регистрации лекарственного препарата без его согласия. В совокупности с другими нормами казахстанского права данный запрет следует в первую очередь понимать как запрет на регистрацию генерика на оригинальный препарат в течение 6 лет с момента регистрации оригинального препарата, что соответствует мировой практике. Так, анализ разных нормативных актов, действующих в этой сфере, таких как правила государственной регистрации лекарственных средств, правила проведения экспертизы лекарственных средств, правила проведения исследований биоэквивалентности в рамках Евразийского экономического союза, позволяют нам прийти к выводу, что регистрационное досье, то есть материал регистрационного досье, который подпадает под защиту эксклюзивности данных, априори является конфиденциальным. При регистрации генерика проводится исследование на биоэквивалентность с оригинальным препаратом. И целью этого исследования является доказать эквивалентность генерика референтному оригинальному препарату, чтобы экстраполировать результаты доклинических испытаний и клинических исследований, проведенных в отношении референтного препарата, на генерик. Я думаю, очевидно, что экстраполирование государственных результатов исследований по оригинальному препарату на генерик является прямым или косвенным использованием информации по оригинальному препарату. И третий вывод, который можно сделать, заключается в том, что в состав регистрационного досье оригинального лекарственного средства среди прочего входит инструкция по медицинскому применению лекарства, без использования которой в процессе экспертизы и регистрации генерика обойтись нельзя, так как инструкция генерика должна соответствовать инструкции оригинальному препарату. Это означает, что производитель генерика должен эту инструкцию использовать, чтобы разработать свою инструкцию, а центр экспертизы при проведении экспертизы должен эту инструкцию проверить на предмет ее соответствия инструкции по оригинальному препарату. Казалось бы, норма введена в законодательство и должна исполняться. В чем же подвох? Помимо производителей оригинальных препаратов и генериков, субъектами правоотношений в сфере эксклюзивности данных являются Национальный центр экспертизы, который проводит экспертизу лекарственных средств перед их регистрацией, и Комитет контроля качества и безопасности товаров и услуг Министерства здравоохранения, осуществляющий регистрацию, конечную регистрацию лекарственных средств. Так вот, проблема заключается в том, что ни Центр экспертизы, ни Комитет контроля не применяют пункт 19 статьи 71 Кодекса о здоровье, ныне, как я говорил, пункт 15 статьи 23, по его прямому назначению не считают, что он запрещает регистрацию генерика в течение 6-летнего периода с момента регистрации оригинального препарата. Основным аргументом Центра экспертизы и Комитета является отсутствие в подзаконных нормативных актах требования о предоставлении производителям генерика при его регистрации какого-либо согласия держателя регудостоверения на оригинальный препарат.
то есть согласие на регистрацию генерика. Данная группа аргументов, другая группа аргументов, которые также присоединяются и производители генериков, основана на применении норм патентного закона и на доказывании того факта, что регистрационное удостоверение не является охранным документом и не предоставляет патентную защиту. Полагаю, к данному моменту у вас сложилось определенное понимание того, что из себя представляют нормы казахстанского и международного права об эксклюзивности данных и в чем заключается основная практическая проблема, проблема правоприменительной практики. Полагаю, самое время обратиться к судебной практике. Мне довелось представлять в судах первой апелляционной и кассационной инстанции швейцарское подразделение ведущей американской биотехнологической компании по вопросам защиты прав данной компании путем применения института эксклюзивности данных. Суть спора заключалась в том, что в 2016 году истец зарегистрировал в Казахстане оригинальное лекарство. Однако в 2017 году, то есть менее чем через 6 лет, индийская дженериковая компания получила в Казахстане регистрационное удостоверение на генерик с аналогичным действующим веществом. Истец обратился в СМЭС города Алматы с исковым заявлением о признании незаконной регистрации генерика в Республике Казахстан, признании недействительным заключения Центра экспертизы в отношении генерика и обязывании комитета отозвать регистрационное удостоверение на генерик. Соответчиками по делу выступали дженериковая компания, Центр экспертизы и комитет, фармация тогда назывался. Судебный спор длился 1,5 года и окончательно разрешился только в начале 2019 года. Если коротко, то позиция истца, основывалась на такой интерпретации норм об эксклюзивности данных, согласно которой и экспертиза, и регистрация генерика без согласия держателя регистрационного удостоверения на оригинальный препарат в течение 6 лет с момента регистрации такого оригинального препарата являются незаконными, поскольку процедуры, опять же, и экспертизы, и регистрации генерика неминуемо включают использование в коммерческих целях конфиденциальной информации, содержащейся в рег-досье на оригинальный препарат. Позиция же ответчиков, как я уже упоминал ранее, основывалась на отсутствии в подзаконных нормативных актах требования о предоставлении производителям генерика при его регистрации согласия оригинатора, а также на том, что регистрационное удостоверение не является охранным документом и, соответственно, не предоставляет патентную защиту. В отсутствие какой-либо судебной практики по данному вопросу разбирательство было непростым. Мы проиграли дело в первой апелляционной инстанции. Отказ в удовлетворении иска суды мотивировали следующим. Заявление на регистрацию оригинального препарата не усматривается отметкой эксклюзивности данных. Истец не обладает патентом на лекарственное средство. Истец не привел доказательств, подтверждающих разглашение и использование в коммерческих целях конфиденциальной информации при госрегистрации генерика. И суд посчитал несостоятельными доводы истца о том, что проведение экспертизы генерика и его регистрация без согласия истца до истечения 6-летнего периода эксклюзивности является нарушением норм Кодекса о здоровье. Конечно же, мы не согласились с судебными актами, основанными, на наш взгляд, на неверном толковании нормы об эксклюзивности данных, и подали в Верховный суд ходатайство о пересмотре судебных актов в кассационном порядке. Верховный суд отменил постановление апелляционной инстанции и вернул дело на новое рассмотрение в ином составе. Кассационная коллегия установила, что местные суды пришли к неправильным выводам ввиду неверного толкования нормы о сроке эксклюзивности данных. И сам факт регистрации генерика на основании оригинального препарата в период эксклюзивности данных является нарушением прав истца. В результате повторного рассмотрения дела исковые требования истца были удовлетворены в полном объеме. Среди ключевых выводов Верховного суда и суда города Алматы по делу следует выделить следующее. Сразу говорю, что информация на этом и следующем слайде не является нашей интерпретацией, моей интерпретацией судебных актов. Это, по сути, прямое цитирование постановлений коллегии Верховного суда и апелляционной коллегии. Первый вывод. Наличие отметки эксклюзивности данных лекарственного препарата на заявлении, то есть заявление на регистрацию, законом не предусмотрено, то есть не является обязательным и необходимым. Второй вывод. Информация о лекарственном средстве, поданном на государственную регистрацию, является конфиденциальной. Третий, пожалуй, ключевой вывод. Пункты 19 и 20 статьи Кодекса о здоровье направлены на защиту держателей регудостоверения на оригинальные лекарства
от прямого или косвенного использования в коммерческих целях без их согласия, предоставленной ими для регистрации лекарственных средств информации другими лицами при регистрации иных лекарственных средств. По сути, этот вывод представляет собой наиболее классическое понимание режима эксклюзивности данных. Четвертый вывод. В силу особенностей процедуры экспертизы генерика является невозможной регистрация генерика без использования в коммерческих целях конфиденциальной информации по оригинальному препарату, подающему под защиту от использования без согласия заявителя. Пятый вывод. Эксклюзивность данных лекарственного средства является самостоятельным способом защиты данных и может применяться независимо от иных способов защиты исключительных прав, включая случаи отсутствия патента. Данный вывод суда также является достаточно показательным, несмотря на очевидность отсутствия взаимосвязи между патентной защитой и защитой эксклюзивности данных, наши оппоненты довольно часто пытаются обосновать свою позицию отсутствием нарушений патента или отсутствием патента как такового, тем самым, на мой взгляд, демонстрируя неверное понимание основания иска. Шестой вывод важен с точки зрения распространения защиты эксклюзивности данных не только на регистрацию генерика, но и на его экспертизу, на процесс экспертизы. Суд пришел к выводу, что факт проведения экспертизы генерика в период эксклюзивности данных является нарушением прав истца, так как процесс экспертизы неминуемо включает использование в коммерческих целях конфиденциальной информации, содержащейся в рег-досье на оригинальное лекарственное средство. Таким образом, нам удалось получить достаточно качественный судебный прецедент в соответствующей международной практике. Теперь вам известно, как эксклюзивность данных регулируется в Казахстане, в чем заключается основная проблема правоприменительной практики и как складывается судебная практика. Для полноты раскрытия темы, думаю, самое время дать информацию о процессуальных особенностях судебной защиты прав на основании норм об эксклюзивности данных. Говоря о судебной защите нужно понимать, что применение норм об эксклюзивности данных может иметь своей целью как устранение угрозы нарушения прав производителя оригинального лекарства путем прекращения процедуры экспертизы и регистрации генерика, так и восстановление уже нарушенных прав путем устранения с рынка генерика, зарегистрированного с нарушением. Одним из, наверное, первых вопросов, с которыми вы столкнетесь при подготовке иска, будет вопрос о том, кто и к кому должен предъявлять иск. Поскольку защите подлежит информация заявителя, представленная для регистрации оригинального лекарственного препарата, то истцом в споре о защите данных должна быть та компания, которой выдано регистрационное удостоверение на лекарственное средство. Это не обязательно будет производитель лекарственного средства, поэтому перед подготовкой иска нужно проверить, кому выдано регистрационное удостоверение. В зависимости от заявляемых исковых требований в роли ответчиков будут выступать держатель регистрационного удостоверения на генерик, центр экспертизы и комитет контроля. Не забываем, что если держателем является иностранная компания с филиалом или представительством в Республике Казахстан, иск подается не к филиалу или представительству, а к такой иностранной компании. Иначе вы рискуете получить возврат иска. Так, опираясь на судебную практику и особенности норм об эксклюзивности данных, предлагаю вашему вниманию несколько вариантов исковых требований. Первые шесть требований, понесены на этом слайде, актуальны в том случае, если речь идет о пресечении действий, создающих угрозу нарушения прав. То есть, когда генерик еще находится на экспертизе и не зарегистрирован, истец может требовать. Первое. Обязать центр экспертизы прекратить процедуру экспертизы генерика. Второе. Запретить центру экспертизы осуществлять экспертизу генерика без согласия истца в период до истечения 6-летнего запретительного срока. Третье. Запретить комитету контроля осуществлять регистрацию генерика на основе заключения центра экспертизы, выданного в отношении экспертизы, проведенной без согласия истца в период до истечения 6-летнего периода эксклюзивности. Четвертое требование. Запретить комитету контроля осуществлять регистрацию генерика без согласия истца в период до истечения 6-летнего периода. Пятое. Обязать производителя генерика отозвать заявление на экспертизу генерика.
И шестое, запретить производителю генерика подавать заявление на экспертизу и регистрацию генерика без согласия истца до истечения шестилетнего периода со дня госрегистрации оригинального лекарства. Следующие четыре требования можно использовать в случае наличия факта регистрации генерика. К примеру, можно признать незаконную регистрацию генерика в Казахстане, признать незаконным и отменить приказ о регистрации генерика, признать недействительным заключение Центра экспертизы в отношении генерика или обязать комитет контроля отозвать регистрационное удостоверение на генерик. Исковые требования могут быть сформулированы и другим образом. Как вам уже известно, судебная практика только начинает формироваться, и впереди у нас с вами много работы в этом направлении. При формулировании иска исковых требований я призываю вас использовать разные способы защиты и опираться на судебную практику по схожим, или, скажем, по смежным делам. К примеру, вы можете найти судебную практику по оспариванию заключения экспертизы лекарственного средства по иным основаниям и использовать ее в делах об эксклюзивности данных. Также могут оказаться полезными судебные акты по патентным спорам. В зависимости от предмета иска, то есть от ваших исковых требований, вам потребуется доказать в суде те или иные обстоятельства со ссылками на определенные документы. Сейчас мы рассмотрим перечень обстоятельств, которые не являются исчерпывающим, но, на мой взгляд, представляют из себя необходимый минимум, без которого не обойтись в соответствующих судебных спорах. Помимо самих обстоятельств, мы рассмотрим доказательства и порядок получения такого доказательства, порядок сбора. Итак, первое обстоятельство – факт проведения экспертизы генерика. В данном случае речь идет о сценарии, когда генерик еще не зарегистрирован, и вы хотите пресечь угрозу нарушения прав путем прекращения процедуры экспертизы. В качестве подтверждения данного обстоятельства вам потребуется письмо от Центра экспертизы, подтверждающее проведение соответствующей экспертизы генерика. Такое письмо можно получить путем направления адвокатского запроса или запроса юридического консультанта. Но здесь я должен вас предупредить, что, как правило, Центр экспертизы довольно неохотно делится информацией, поэтому риск законного или незаконного отказа в предоставлении подтверждения, он довольно высок. Более того, и запрос необходимо сформулировать правильно. Поэтому альтернативным документом является скриншот веб-страницы реестра поданных на экспертизу лекарственных средств, который можно сделать на сайте Центра экспертизы. Преимуществом данного доказательства является, очевидно, простота его получения. Однако, как мы убедились на практике, из реестра не всегда своевременно исключаются, или вообще, может быть, не исключаются лекарственные средства, экспертиза по которым прекращена по каким-то основаниям. То есть вы можете получить на сайте информацию о том, что генерик находится на экспертизе, а в суде выяснится, что уже достаточно давно никакой экспертизы по генерику не проводится. В связи с этим, конечно, официальное подтверждение Центра экспертизы, о котором я говорил выше, оно является более предпочтительным доказательством. Второе обстоятельство – дата регистрации оригинального лекарственного средства. Понятно, что дата регистрации нам необходима, чтобы соотнести ее с датой регистрации генерика и установить таким образом нарушение шестилетнего запрета. Также дата регистрации важна в силу того, что нормы об эксклюзивности данных действуют с 9 ноября 2015 года. И в случае регистрации оригинального лекарства ранее указанной даты, вам необходимо учитывать, что ваши оппоненты будут подвергать сомнению применимость нормы об эксклюзивности данных в такой ситуации. Дата регистрации оригинального лекарства подтверждается регистрационным удостоверением, которое можно в открытом доступе скачать с портала электронного лицензирования. Либо ее можно подтвердить скриншотом веб-страницы госреестра лекарственных средств. Вы можете найти информацию о соответствующем лекарственном средстве в реестре в интернете на сайте Центра экспертизы и сохранить снимок экрана. Эта информация легко проверяется, и такое доказательство допустимо в суде. Третье обстоятельство. Лекарственный препарат зарегистрирован как оригинальный. В данном случае наиболее надежным доказательством является ваше заявление, то есть заявление держателя регистрационного удостоверения на оригинальный препарат, на экспертизу или заключение экспертизы. Эти документы должны быть доступны держателю регистрационного удостоверения. Альтернативным способом является
предоставления в суд скриншота веб-страницы госреестра лекарственного средства. Опять же, вы находите информацию об оригинальном средстве в госреестре и делаете либо скриншот, либо сохранение страницы в виде выписки. В этом документе будет видно, что лекарственное средство не является генериком, соответственно, оно является оригинальным. Но все-таки более надежным доказательством является, конечно, заявление на экспертизу или заключение экспертизы. Четвертое обстоятельство – дата регистрации генерика. Опять же, эта информация нужна нам для сопоставления с датой регистрации оригинального лекарства и выявления потенциального нарушения 6-летнего запретительного срока. Здесь нам также помогут такие документы, как скриншот веб-страницы государственного реестра лекарственных средств или регудостоверение, которое можно получить на портале e-license.kz. Пятое, наверное, наиболее важное обстоятельство – наличие ссылки на оригинальное лекарственное средство при подаче заявления на экспертизу генерика. Здесь нам поможет только заявление на экспертизу генерика, которое подавалось производителем воспроизведенного лекарственного средства, производителем генерика. Данный документ получить путем адвокатского запроса или запроса юридического консультанта в центре экспертизы практически невозможно. Ну, по закону невозможно, поскольку регистрационное досье является априори конфиденциальным и, соответственно, по закону о доступе к информации относится к информации с ограниченным доступом и не предоставляется по запросу. Здесь вам поможет только определение суда об истребовании доказательств у центра экспертизы. Шестое обстоятельство. Необходимо показать, продемонстрировать в суде, что осуществлялось проведение исследования биоэквивалентности генерика оригинального препарата. Эта информация содержится в заключении экспертизы, которое также можно получить только путем направления запроса судом с предварительным вынесением определения об истребовании доказательств определенных доказательств у центра экспертизы. При подготовке ходатайств о оказании содействия необходимо четко указывать, какие документы вам необходимо истребовать и причину, какие обстоятельства данные документы будут доказывать. Думаю, данная таблица в данном случае максимально прикладной характер имеет. Наверняка при подготовке иска у вас возникнет вопрос о возможности принятия судом обеспечительных мер. Сразу отмечу, что если речь идет о споре в отношении уже зарегистрированного генерика, то применение судом меры обеспечения иска в виде приостановления действия регистрационного удостоверения крайне маловероятно. Судебная практика нам говорит, что в спорах практически любой категории суды либо отказывают в приостановлении регудостоверения на лекарство, либо такие меры обеспечительные отменяются апелляционной инстанцией. Делается это, как правило, на основании пункта 1 нормативного постановления Верховного суда о принятии обеспечительных мер по гражданским делам. Указанная норма требует, чтобы принятые судом обеспечительные меры не приводили к нарушению законных прав и интересов других лиц. То есть суды приходят к выводу, что приостановление регистрационного удостоверения на лекарство приведет к нарушению прав потребителей данного лекарственного средства на бесплатную медицинскую помощь, гарантированную государством. Если же спор касается генерика, который находится на стадии экспертизы, и вы требуете в иске прекратить процедуру экспертизы, то, полагаю, принятие такой обеспечительной меры, как приостановление процедуры экспертизы генерика, в принципе, возможно. Однако заручиться судебной практикой в данном вопросе вам, скорее всего, не удастся в силу ее отсутствия, и вам придется такую практику формировать. Вы также можете рассмотреть иные варианты обеспечительных мер, например, запрет на регистрацию генерика или запрет на реализацию. Но обращаю внимание, что обеспечительная мера должна правильно соотноситься с исковыми требованиями. И вам необходимо доказать в суде, что непринятие такой меры может затруднить или сделать невозможным исполнение решения суда. Это обязательное процессуальное требование. В делах о нарушении эксклюзивности данных вам, как минимум, потребуются следующие нормативные правовые акты. Соглашение ВТО, включая протокол о присоединении Казахстана и доклад рабочей группы, который содержит обязательства Казахстана по эксклюзивности данных. Соглашение ТРИПС, в первую очередь статья 39, даже точнее 39.3. Соглашение между Евросоюзом и Казахстаном, о котором я расскажу в самом конце вебинара, после ответов на вопросы. Также вам потребуется
правила исследования биоэквивалентности в рамках Евразийского экономического союза, кодекс о здоровье, как ранее действующий, так и новый, правила регистрации лекарственных средств и правила экспертизы. Что касается подсудности дел о нарушении срока эксклюзивности данных, то субъектный состав потенциальных ответчиков, который мы уже обсудили, дает право истцу выбирать, как правило, между двумя судами. Это СМЭС города Нур-Султан, так как центр экспертизы и комитет контроля зарегистрированы в этом городе, и СМЭС того региона, где зарегистрирован держатель регистрационного удостоверения на генерик, или его филиал или представительство в случае иностранной компании. В вопросах подсудности следует руководствоваться теми нормами, которые вы видите на слайде. Исковые требования в подобных делах, как правило, носят неимущественный характер, поэтому размер госпошлины составляет половину МРП за одно требование. Если же оспаривается приказ о регистрации лекарственного средства, то это требование особого искового производства, размер госпошлины 5 МРП. Существует мнение, что любые требования к комитету контроля и центру экспертизы должны подаваться в рамках главы 29, то есть в рамках особо искового производства. Это довольно спорная позиция, и вам следует внимательно относиться к таким деталям, так как они могут повлиять на исход дела. В целом, если среди ответчиков будет компания-держатель регистрационного удостоверения на генерик, то дело будет рассматриваться в порядке искового производства, то есть без сокращенных сроков и без распределения времени доказывания, хотя это тоже спорный момент. Перед тем, как ответить на ваши вопросы, которые к этому моменту могли накопиться, предлагаю коротко рассмотреть опыт соседних стран по внедрению и применению норм об эксклюзивности данных. В России, так же как в Казахстане, внедрение таких норм было связано со вступлением в ВТО. Соответствующие нормы вступили в силу в августе 2012 года. И, опять же, как и в Казахстане, режим эксклюзивности данных в России носит более жесткий характер по сравнению с требованиями соглашения ТРИПС. То есть речь идет о механизме ТРИПС+. До 2016 года в России действовали нормы, схожие с теми, которые мы в Казахстане имеем сейчас. И они, кстати, применялись как запрет на регистрацию генериков в течение 6 лет с момента регистрации оригинального препарата. В России, насколько мне известно, Основной проблемой в судебной практике был вопрос о том, какая информация подлежит защите, открытая или закрытая. Но споры о том, что нормы должны применяться как запрет на регистрацию генериков в течение первого периода, они, если и были, то это не самый главный спор. С 2016 года в статье 18 закона об обращении лекарственных средств содержится прямой запрет на подачу заявления на регистрацию генериков в течение 4 лет после регистрации референтом препарата и 3 лет в случае биологических препаратов. В Армении применяется та же формула, что и в Евросоюзе, 8 плюс 2 плюс 1, мы ее с вами обсуждали в самом начале вебинара, в течение 8 лет после регистрации оригинального лекарства заявки на регистрацию генериков со ссылкой на данные оригинального лекарства не принимаются. При этом действует 10-летний запрет на вывод генерика на рынок с возможностью продления этого срока на 1 год в случае регистрации нового показания к применению оригинального лекарства. Эти правила закреплены в законе о лекарствах, и аналогичные требования предусмотрены в договоре с Европейским Союзом, который действует с 2018 года. В Кыргызстане и Республике Беларусь нормы об эксклюзивности данных пока отсутствуют. Однако, если будет подписано рассматриваемое в настоящее время соглашение между Кыргызстаном и Евросоюзом, есть вероятность введения в Киргизии режима 8 плюс 2 плюс 1, ну, то есть наиболее жесткого режима эксклюзивности данных. В Республике Беларусь идут переговоры о вступлении в ВТО. Соответственно, по результатам этих переговоров также высока вероятность принятия в стране режима эксклюзивности данных. Уважаемые коллеги, к данному моменту мы рассмотрели понятие эксклюзивности данных, вопросы регулирования в Казахстане, проблему отрицания норм об эксклюзивности данных регулятором, положительную судебную практику. Мы рассмотрели вопросы судебной защиты и регулирования эксклюзивности данных в странах ЕАЭС. Перед тем, как перейти к завершающей части вебинара, в которой я поделюсь с вами важными изменениями в сфере регулирования,
предлагаю нам прерваться минут на 10-15 на сессию ответов на ваши вопросы. Алмаз, прошу помочь. Да, Равиль, спасибо большое. Здесь у нас уже имеется пара вопросов, полученных от аудитории. На основной вопрос я отвечу, который чаще всего задают. Это презентация данного вебинара будет отправлена всем участникам по имейлу. Видео вебинара будет выложено на YouTube-канал Академии права, там вы сможете найти видео данного вебинара. Перейдем к вопросам, которые непосредственно связаны с самой темой. Первый вопрос. Выросло ли количество исков и обращений к юристам от фармкомпаний по эксклюзивности данных в период пандемии, учитывая возросшую активность на рынке фармацевтики? Или это никак не повлияло? Дело в том, что судебная практика по эксклюзивности данных только формируется. Наверное, из презентации вы могли понять, что мы участвовали в формировании первого и наиболее важного судебного прецедента в 2017-2019 годах. После этого постепенно к компаниям начало приходить понимание, что режим эксклюзивности данных в Казахстане, возможно, работает как нужно, хоть это и отрицается госорганами, но практика судебная показывает, что он работает. И это знание, оно берется на вооружение региональными международными юридическими фирмами, которые доносят эту информацию до своих клиентов, до фармацевтических компаний, и это результатом этого является возросшее количество дел. Но с пандемией это не связано. Дела, которые сейчас находятся в производстве в судах Казахстана по эксклюзивности данных, в которых я участвую, они все были инициированы до пандемии. Окей, спасибо. Следующий вопрос. Имеются ли прецеденты дата эксклюзивити в других сферах, кроме фармацевтики, и насколько оно применимо в других областях? Институт эксклюзивности данных является настолько узким, что говорить о какой-то аналогии закона или аналогии права в данном случае мы не можем. Этот институт распространяется на защиту. В разных странах, конечно, эксклюзивность данных защищает разную информацию, но в целом речь идет об одной и той же информации, просто больше о статусе этой информации, является ли информация закрытой, конфиденциальной априори или опубликованной, подлежит ли она защите после опубликования или нет, в какой форме эта защита применяется к информации. Речь идет о ссылках на информацию или другое прямое или косвенное использование. Думаю, вы понимаете, что речь идет о крайне специфичном способе защиты данных, который, насколько мне известно, в других сферах не применяется, если мы говорим конкретно о нормах соглашения ТРИПС, статьи 39.3 и ТРИПС плюс, то есть той практике, когда развивающиеся страны при вступлении в ВТО принимают на себя повышенные требования к защите информации фармкомпании. Окей, спасибо. На текущий момент с вопросами все. Я могу только озвучить в аудитории, что если у вас будут возникать вопросы касательно темы, вы можете направить на электронную почту нашу либо Равиля, будем рады ответить. Спасибо. Я тогда продолжу, с вашего позволения, Алмаз. Да, конечно. Угу. Так, ну поскольку, я уже сказал, я участвую в нескольких судебных спорах по вопросам эксклюзивности данных, мне хорошо известно, что несмотря на наличие судебного прецедента, который мы сегодня с вами разобрали, ни Центр экспертизы, ни комитет не изменили свои подходы к применению норм об эксклюзивности данных, наличие которых ими по-прежнему полностью отрицается. Решением данной проблемы я вижу доработку подзаконных актов в сфере экспертизы и регистрации лекарственных средств, в первую очередь доработку правил экспертизы и правил регистрации лекарственных средств. Это могло бы значительно снизить риски возникновения споров о защите данных и, ну, наверное, заложить основу для качественной правоприменительной практики. Особо актуальным вопрос доработки нормативных правовых актов по эксклюзивности данных становится в связи со вступлением в силу 1 марта 2020 года соглашения о расширенном партнерстве и сотрудничестве между Европейским Союзом и Республикой Казахстан. В статье 94 соглашения дословно сказано следующее. Пункт 1. Каждая сторона предусматривает всестороннюю систему, гарантирующую конфиденциальность, нераскрытие и запрет ссылаться на данные, представленные для получения разрешения о выпуске фармпродукта на рынок. Важность
пункта первого заключается в том, что запрет ссылаться на данные теперь прямо предусмотрен в международном договоре, и отрицать его наличие регулятору будет довольно сложно. Первая часть второго пункта, который вы видите на слайде, представляет собой стандартный режим защиты по статье 39 соглашения ТРИПС, то есть защиты информации от недобросовестного коммерческого использования с применением 6-летнего срока. Наибольший же интерес представляет вторая часть пункта 2 статьи 94 соглашения, напомню, вступила в силу с 1 марта 2020 года, в которой сформулирован режим эксклюзивности данных в виде 6-летнего запрета ссылаться прямо или косвенно на представленные для регистрации фармпродукта данные при подаче заявок на другие лекарства. Легко заметить, особенно при повторном, наверное, просмотре моей презентации, что формулировки статьи 94 во многом повторяют содержание обязательств Казахстана перед ВТО, которые закреплены в пункте 1079 доклада рабочей группы. Мы об этом вначале говорили. Однако в этом соглашении режим эксклюзивности данных описан более формально в виде условия международного договора. И более того, мы видим, что под прямой запрет теперь попадает возможность ссылаться прямо или косвенно на данные по лекарственному средству при подаче заявок на другие лекарства. На мой взгляд, данные действия и раньше были под запретом, так как покрывались понятием, содержащимся в Кодексе здоровья, использования в коммерческих целях конфиденциальной информации, содержащейся в регистрационном досье. Теперь же отрицать такую трактовку норм об эксклюзивности данных для регулятора будет намного сложнее. И мы ожидаем, что в результате имплементации данных норм в казахстанское законодательство, либо в результате их прямого применения, регулятор значительно изменит свой подход к данному вопросу. Коллеги, на этом я завершаю свой вебинар. Надеюсь, мне удалось познакомить вас с законодательной новеллой, продемонстрировать возможность судебной защиты прав даже при отсутствии достаточного регулирования института эксклюзивности данных. И самое главное, снабдить вас необходимым инструментарием для использования на практике. Я буду рад наблюдать за вашими достижениями в этой области, так как понятно, что для формирования устойчивой судебной практики нам вместе потребуется пройти довольно долгий путь. Если у вас возникнут вопросы по теме вебинара, прошу обращаться. Мои контакты вы можете видеть на ваших экранах. Ну и меня, в принципе, несложно найти. Благодарю всех за участие. Желаю здоровья и успехов. И до новых встреч. Передаю слово Алмасу или Дэвиду. Дэвид, please. David, can you hear me? Yes, I can hear you now. Sorry, I had a momentary lapse in my network connection. So, Ravil, thank you very much for your informative and unique and relevant talk today. Please, I would encourage our audience, if you have any needs or follow-up questions in the area of protecting data in connection with pharmaceutical or biochemical companies and so forth, or other corporate matters or dispute resolution needs, please feel free to give Ravil a call. We very much thank him for his time today and for his dedication. He volunteered his time today, his dedication to the development of the legal system and his support of the AIFC jurisdiction and the Academy of Law. Ravil, we very much appreciate your effort. And please, we hope you come back to see us again. We have an open platform for you. So we invite you to come back anytime you see fit. Thank you very much, David. Thank you. And thanks to everyone for your participation. We really appreciate it. Stay well, stay safe, and stay tuned for upcoming Academy of Law Learning and Development events. We have many, many more to come, and we hope to see you in the near future. Goodbye, everybody. Have a great day.